Доброе утро, мои хорошие, мои любимые. Тере-тере вам всем с побережья Чудского озера, с дачи. Мы проснулись, потянулись и пойдем с вами пить кофе и делать крутишки. Я очень люблю на завтрак, повадилась теперь делать крутишки. Такие, знаете, из слоеного теста, но я показывала. В общем, очень хороший кофе. А те, кто беспокоится о том, что я тут сильно прибавлю в весе от таких крутишек, вы не беспокойтесь. Когда человек худеет или поддерживает вес, у меня сейчас хорошо он поддерживает, держится, а в том, что я похудела, не прибавляю. Когда человек худеет или держит вес, он не обязательно должен пить 24/7 кефир или кушать обезжиренный творог. Совершенно нет. Так что идемте завтракать. На завтрак крутишки. Пахнет чем-то вкусненьким. Сегодня на завтрак опять крутишки сделала. Вот такие с ветчиной и немножко посыпного сыра. И кунжутные семечки. Слоеное тесто. Кофе. Пару минут, девочки, мальчики, все готово. И сладкие, значит, беру, раскатываю тесто. Не раскатываю, открываю просто слоеное тесто. У меня из Lidl. На одну половинку мажу каким-нибудь повидлом. Второй половинкой так вот закрываю. Разрезаю тоже на полоски. Скручиваю и на противень. И все. И у нас с вами и сладкие булочки, и соленые. А мы на озеро решили прогуляться. Давно не были. Давно вам не показывала Чудское озеро. То оно все время было в видео, а теперь раз и нет. Погода портится, то мы куда-то разъезжали. Соскучились. Идем немножко полежать. Хотя солнца мало. Не прохладно, тепло, но переменная такая прямо. Сильно переменная. Ну что. Ай, пахнет тут озером, водой. И очень много красной рябины. О чем это говорит? Что скоро осень. Да. Озеро, штиль. Людей много, слышу детей. Купаются, наверное. А вот и солнышко. Чудское озеро. Это для новеньких. Какая красота. Солнышко вышло. Дети купаются, слышу. Фу. Сейчас мы с вами перескочим. Пойдем воду попробуем. Пощупаем. Чистенькая. Тепленькая. Теплая вода. Как сверкает там вот вдалеке, на горизонте, как будто серебро, правда? С озера пришли, накупались. Слушайте, какая теплая вода. Я даже не ожидала, что даже привыкать не надо. Обычно нужно вот это привыкание, там пока сколько ты там зайдешь. Вообще не надо. Такая красота, так хорошо, тепло. И вода просто прекрасная. А сейчас на обед я хочу почистить леща. Мы с вами купили леща. Сейчас я его немножко почищу и вот прям поем помидорчики, огурчики и леща немного вот этого копченого. Вот, а Кристина себе хочет пюре, но ей углеводы можно, там на обед пусть она делает. Ну вот, а мы такой салатик зеленый сделаем и леща. А Кристина будет варить себе пюре и тоже будет всем леща, всем.
Кому еще дать леща? Наш с вами лещик. Большой какой, даже в кадр не влезает. Сейчас его почищу сразу, чтобы потом только брать. Вообще не очень люблю леща за его костлявость. Но я его чищу сразу весь, чтобы потом только брать. И все. Запах чувствуете? А если потереть нижний правый экран устройства, с которого смотрите? Получилось, да? Но я же говорила, попробуйте. Кристина сидит, чистит картошку, а мы с вами рыбку. Живем на озере. Вот точно надо кушать рыбу, правда? Ягодки, которые тут растут, грибочки, рыбу. Ой, какая шикарно, шикарно. Если бы еще костей не было. Ой, цены бы ей не было. Сегодня, наверное, все коты в округе придут к нам в гости. Такие запахи, да? Ах. Ох. Ох, открывайте рот, это вам. Свежая. Знаете, такая прям влажная. Бывают такие высушенные. А это очень свежая. И сильный-сильный такой, знаете, вкус копчености. Пожалуй, я к этому мужчине еще бы съездила. Очень вкусно у него. Надо. Там вот телефон, у нас как бы на прилавке. Позвонить можно и спросить, что у него есть, по какой цене. Там и сик, и судак бывает. Ну, вопрос цены тоже, знаете. Вкусно. Наивкуснейший был лещ, ну просто очень вкусно. И я смотрю, видите, за моей спиной, какой черный опять камин. Стекло. Стекло у этого камина надо мыть часто, у него появляются такие щечки, которые нужно чистить. Стекло нужно чистить, иначе он выглядит не очень, не нравится. Я, кстати, спрашивала у мастеров, которые нам устанавливали этот камин, говорю, что, ну а как вот у других, они же не только у нас устанавливают подобные камины, как вот люди, как часто моют вот это стекло у этого камина? Мне сказали, что они вообще черные просто, там даже огня не видно. Настолько черное, что ну, никто особо так не заморачивается. А я не люблю. Я люблю, чтобы вот прям прозрачное. Я уже Кристину научила, мы уже тут все умеем, чтобы было прозрачно. А то вот так-то. И заправлено. И это меня еще с детства учили, что когда камин вот так вот прогорел, и стоит такая как черная дыра, а здесь еще и с таким мутным стеклом, ну... Не нравится мне. Поэтому сейчас помоем камин. Помою я сама сегодня. Кристина, наверное, заправит. Вот так вот дела. Но лещ был очень вкусный. Вот прям очень. Надо вернуться в то место. Вкусно. Вот вблизи, смотрите, как. Вот у него прямо черные такие здесь. Как полуовалы. Вот не нравится мне. Вот отсюда видно. Видите, какое все черное? Копоть. Не. И плюс незаправленность. Это прям черное-черное. Это надо все чистить. Этим мы сейчас с вами и займемся. Ну и плюс заправить надо. О, грязища какая. Видите, да? Вот так вот. И все это приходится отмывать. Здесь, не знаю, видно, не видно. Вот так. Вот так видно. Ну вот сейчас будет пенка тянуться вниз и тянет за собой эту копоть. Гарь вот эту всю черную. Видите как?
Вот такая история здесь. Так, все. Ну вот, теперь совсем другое дело. Намыла камин, а у нас закат. Вы знаете, солнце уже как-то ниже стало. Как-то быстрее заканчивается день, или мне так кажется. Но как-то все близится. Не к июню это видно. Чувствуется. Красивая фуксия у нас тут цветет. Еще в этом году цветы неплохо растут. Косилку муж так и не привез. Там дикая очередь. У нас нет косилки, у нас все заросло. Брать косу, что ли, в руки. Коси, коса, пока роса. И вот меняет цвет гортензия. Еще розовее стала. А осенью она будет вообще прямо такая бордовая. Малиновая. Вот так вот, мои хорошие. А буду с вами прощаться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всего вам светлого, доброго, хорошего вам настроения. А хорошего, все время почему-то хочу сказать, поведения. А вот, пожалуй, да, поведение тоже хорошего. Побольше доброты и побольше оптимизма и позитива. И придержите при себе свои негативные мысли. Не распространяйте их. До меня они не долетят. И на канале среди хороших подписчиков, ну, не сейте вот эту вот белибердистику. Все, до завтра. Хатака. А мы камин топить будем.